Почему ты его бьешь, я спрашиваю тебя? М? Почему? Расскажи мне. София, это не смешно. Он младший, София, зачем ты его обижаешь, я тебя спрашиваю? М? Дамир, она тебя обижает? Она вот такая. Машинкой била тебя? Вот так. Серьезно, что ли? Угу. Зачем ты его обижаешь, слышь? Не, я тебя накажу в следующий раз, поняла? А нашла мне мальчика маленького, обижать будешь меня. А что